Мы будем использовать и смотреть конкретно, каким образом или какие характеры жизни Иисуса Навина может быть или выступить хорошим примером для нас, как будущих духовных руководителей. Какие его характеры, какие его качества нам необходимо учить и получить что-то. Давайте начнем от исхода. Исход 24 глава. Я сейчас качеством его, как Иисус Навин, как слуга. Каждый, вы уже слышали, что путь к возвышению в духовных вещах и в духовных вопросах, путь к повышению, это не борьба за власть, это не попытка или попытки угождать начальству, это не путь к повышению духовных вопросов, это также не через бунт, через раскол, через разногласия, через войны и битвы, и сражения. Путь к повышению духовных вопросов и духовных вещах Божьих, это путь смирения. Библия говорит, что кто смиряется себя под крепкой рукой Божией, того возвысит кто? Бог. Бог возвысит только смиренного. Это значит, гордых Он не возвышает, наоборот. Он унижает гордых. Библия также нам говорит, что возвышение идет не с запада или востока, не с севера и не с юга, а возвышение идет от Господа, от Бога. А путь этот нам ясно говорится, когда Он говорит, что Бог возвышает, поднимает только тех, кто сначала смиряет себя. В других местах Писания мы считаем, что кто из вас, который хочет быть большим, пускай он станет слугой. А те из вас, которые хотят быть первыми, то и должен быть еще хуже, ниже, чем слуги. Он должен стать рабом. Так что кто-нибудь из вас хочет, чтобы Бог его возвысил? Некоторые из вас скромные. Но я вам скажу, что это ложная скромность называется. Все хотим, чтобы Бог возвышал нас. И духовно, и материально, и в семье, и в личной жизни. Все стремятся к возвышению, повышению. Поэтому вы ходите сюда, чтобы вам стало лучше. Аллилуйя. Вот. Поэтому мы будем смотреть сейчас Иисус Навин, каким образом Он получил его повышение, каким образом Он мог стать руководителем Израиля, как президент страны, каким образом все-таки он заслужил у Бога доверие, что Бог его поставил, чтобы заменить такого руководителя, как Моисея. И первый пункт в том, что он служил Моисею. Он был рабом. Он был рабом мужа Божьего, Моисея. Он был рабом Бога, но он служил под. Перед тем, как Иисус Навин мог стать мужем Божьим, он сначала был мужем, или вернее, я правильно скажу, прежде чем Иисус Навин мог стать рабом Бога, он сначала стал рабом человека. Напишите себе это. Это интересная формулировка. Не сразу она пришла. Прежде чем Иисус Навин мог стать рабом Божьим, он сначала смирил себя и стал рабом человека. Какого человека? Моисея. Есть некоторые, которые хотят сразу стать господином. Это неправильный дух. Амин. Но человек, который имеет правильный дух, правильное воспитание, правильное духовное, это самое обучение, он понимает, что ему опасно просто так сам по себе идти без
того, что он уже был верным малым. Ведь человек, который не может быть верным малым, ему будет тяжело верным еще большим. Поэтому Бог его не поставит над большим. Потому что он не был верным малым. Вы поняли? Поэтому Бог не поставит человека над многим, если он не верный кому-то. Если он не доказал, что действительно у него правильное сердце. А чем это проверяется? Когда ты служишь человеку. Откуда, как мы знаем, что это хорошая проверка. Почему Бог это считает как условие? Что ты должен сначала служить кому-то, ты должен быть повиновение кому-то. Знаете, потому что я, допустим, служил под кем-то. И вы знаете, это большая вещь в том, это большое, даже испытание, это большое испытание, которое полезно для того, чтобы ты мог покорять свою плоть. Я еще что-то скажу, фразу какую-то скажу, которая вам поможет это понять. Человек, который себя не покоряет человеку, другому человеку, начальству. Если вы не покоряете себя начальству, человек, который себя не покоряет начальству, тот не может, или тому не покоряется своя собственная плоть. Или как это сказать лучше? Если ты не можешь, если ты не покоряешься человеку, да, ты не находишься под руководством, под властью. Ты не сможешь поставить свою плоть под властью, под твоим личной властью. Ты не сможешь поставить себя, твое дело, под покорностью. Если ты не послушный другому человеку, старшему, если ты не умеешь служить другому, если ты не умеешь покоряться кому-то, повиноваться, быть под кем-то, то тебе будет тяжело даже твою жизнь поставить в порядке. Твою личную жизнь. Ты особенно свою плоть. Ты не сможешь иметь владение, власть над своей плотью. Желание, допустим. Ты знаешь, что это грешно, это плохо, но ты не сможешь. Ты борешься с этим, но ты не сможешь контролировать, ты не сможешь поставить это под руководством. Вот почему очень важно, чтобы каждый человек находился под властью, подчинением и повиновением. Это важно для твоей личной жизни, чтобы ты мог поставить, чтобы ты мог приказывать свою плоть, чтобы ты мог приказывать себе повиноваться воле Божьей для тебя. А также, если человек также не покоряется властям, если ты не служишь старшему, если ты не покоряешься власти, то у тебя будет проблема в духовном мире. Тем, чтобы власти, другие власти покорялись тебе. Не человеческие власти, я имею в виду сейчас. Если человек, допустим, служитель, пастор, или лидер домашней группы, не важно какой, допустим, пастор. Если ты хочешь стать пастором, или ты пастор, ты и есть пастор, и ты не находишься под властью, особенно потому что ты не хочешь покоряться никому. Ты не послушный, значит. Другие власти в духовном мире, бесы, начальство, духа злобы поднебесной, они не будут слышны тебе, они не будут послушны тебе. Ты не сможешь использовать авторитет, власть в духовном мире над бесами, над силами духовными, потому что ты сам не покорен, не покоряешься властью. Это все духовно, духовное значение имеет. Ты будешь молиться, ты будешь выгонять бесов, ты будешь... Но ничего не получается. Вроде бы ты даже более способный, чем кто-то другой. Но не получается, и все. Почему? Потому что есть духовный принцип, на который ты не обратил внимания. Один пастор приезжал к нам в воскресенье. Я 4 года пастор. И я, имею только 50 человек в моей церкви. 4 года, чтобы человек терпел такое. Я такой, я бы не терпел, я бы не выдержал. На второй год, если 50 еще остается все, я говорю, Господи, что-то сделай, что-то, открой мне, ну. Но он выдержал 4 года. Он такой терпеливый, брат. А потом просто 4 год он подустал. И решил как-то выяснить у братьев, в чем же дела, а?
Вместо, чтобы расценка вросла, из 50 оттуда еще раскол между собой, Когда зеркало маленькое, там нету подчинения, нету никто не подчинен. Раскол, каждый год раскол. А он был предисценическим, он был их лучшим пастором, проповедником таким, А он стал пастором, он говорит, на все конференции, назови, кто хочет. Уфа Экмуна, но Медине, все побивал. Конспекты все у него есть. Дух Святой просто мне дал слово знания. Я сказал, да, это печальное, конечно, положение. Могу ли я задать тебе один вопрос? Могу я задавать? Хорошо. Ты под кем ты на улице? Ты под кем ты на улице? Как это под кем? У тебя нету покрытия, у тебя нету духовной... это самое. Он говорит, нету. Все, приезжай на конференцию, все. Тогда поговорим. Он иногда, может быть, даже пустился 40 дней, допустим. Но не помогло. И не поможет. Да, есть элементарные вещи. И Бог учил Иисусу Навину эту истину. Не будь самозванцем. Аллилуйя. Будь слугом. Человеку сначала. Когда ты будешь слугом человеку, когда ты будешь войны в чужих вещах, и я вам скажу, это не так легко, вы думаете. Потому что руководитель всегда имеет свое видение. Он всегда имеет то, что, как он понимает это делать. А ты, потому что ты тоже есть личность. Какие бы ни были единые люди, у них всегда будет в некоторые вещи разные мнения. Он будет настаивать, потому что он свой руководитель. Он будет настаивать на свое, что так должно. А ты видишь это по-другому. А ты ответственный за это. Ты скажешь ему, но я не могу. Но потому что он над тобой, ты должен покоряться. Что ты делаешь в это время? Ты покоряешь свою плоть. Себе. Потому что ты под кем-то, ты также можешь покорять свою плоть, потому что ты обязан сейчас. Но когда ты не можешь, когда никого нету над тобой, ты один, не нравится делать по-другому. Следовательно, человек, который не под власти, не может поставить свою плоть под власти. Вы поняли? А также в духовном мире. Человек, который не может быть повиновение человека духовно покрытие. Он не получает инструкцию, он не может быть послушным Богу полностью. Если ты не получаешь повиновение от духовно, ты говоришь, что я напрямую с Богом. Да, ты, конечно, напрямую с Богом. Но есть некоторые вещи, которые ты должен просто, Бог сам даже по одному не послал никого. Ты должен быть под кем-то ответственным за кого-то. Если этого нет в духовном мире, ты сам думаешь, что ты все бунтуешь там, ты делаешь, ты думаешь, я все делаю правильно. А потом ты говоришь, без привелик тебе какой-то одержимый. Он одержимый, веганист, он говорит, пустился 10 дней, выйди вон! Она говорит, я не выйду. А почему? Выйди вон! Я не выйду. Во имя Иисуса выйди вон. Он говорит, что из-за меня не выйди, но во имя Иисуса выйди. Но ты же не послушен Иисусу Христу. Иисус говорит, что всякий человек, всякая душа, да будет под вещью власти, да будет покорна вещью власти. Вот. А ты говоришь, во имя Иисуса. Вроде бы имя Иисуса уже не работает. Оно должно работать. Это без же, понимаешь, что ты не послушный Иисусу. Как-то я тебе буду послушаться. В чем-то и дело. Алло? Алло? Замолчали как-то. Задумались, да? Хорошее дело. А если ты такой, который, когда начальник или старший тебе говорит что-то, я, конечно, сделаю, но... Если вы сделаете таких, они еще опасные. Я, конечно, сделаю. Но если ты сказал, конечно, я сделаю. Но... Они руки, ноги вытирают пол. Я, конечно, сделаю. Потому что они тебе хотят угодить устами, чтобы ты думаешь, что они все равно хорошие. Но в душе они будут товщики на самом деле.
Вот. Потому что они это делали так. Так и будет с ними. Когда у них будут проблемы. Не обязательно без, но проблемы, какие-то обстоятельства. Проблемы. Они говорят, горе, двинись во имя Иисуса. Двинись, а горе встает на место. Не двинусь, и все. Что тут работает? На все ночные молитвы хожу. На все церковные поста участвую. Что-то тут неужели то? Я сам начальник себя на предприятии. Вроде бы, кому мне повиноваться? А в церкви он ноги, пол теряет, вытирает. Когда ему что-то говорят. А почему горе? Иди во имя Иисуса. Давайте, сестры, помолитесь со мной. Давайте согласие будем. А горе стоит, как стоит. Человек забил. Что как гора может его повиноваться, если он сам не послушный высшим властям. Кто-нибудь меня слышит сегодня? Но Иисус должен быть таким. Он себя повиновался настолько, что он себя превратил в зеркало. Раба. Не то, что раба Богу. Потому что есть некоторые люди, которые говорят, что я, конечно, для Бога я все сделал, но для тебя. Они забыли, что ты есть человек, который Господь ставил. Иисус стал рабом Моисея. Делал все. Что Моисей, даже когда ему это неудобно. В том-то и дело с покорением и послушанием. Что когда тебе неудобно, ты это делаешь против своей собственной воли, желания плоское. Я не говорю о тех вещах, которые против Бога, или воли Божьей. Но вещи нормальные, которые ты должен делать. Поэтому, потому что, делая это, ты покоряешь свою плоть. Ты дисциплинируешь себя. Чтобы другие могли дисциплинировать себя, когда ты станешь над ними. Поэтому важно стать не только слугой, но Иисус должен правильно делать, что он станет рабом Моисея. А потом Бог его выбрал, его своим рабом. Это такая духовная истина, что я просто бы хотел, чтобы вы взяли это на вооружение. Это будет полезно вам. Давайте все-таки прочтем это 13 стих, 24 глава. «И стал Моисей с Иисусом, служителем своим, и пошел Моисей на гору Божию». Видите, это слово «служитель своим», это вообще-то значит то же самое слово, как раб, с рабом своим, не слугой своим. Это мы читали Исход 24:13. Видите, назвали Иисуса Навина как? Служитель кого? Моисея. Вы заметьте себе, что там не написано служитель Бога. Hello. Да, конечно, ему, конечно, тоже понравилось бы его назвать служителем Бога. Но, к сожалению, не получилось так. Ему сначала надо было стать служителем кого? Моисея. Прежде стали кого? Кем? Служителем Бога. Вы поняли? Ты не спеши никуда. Успокойся. Покорись сначала. Вы видите такие людей, которые не любят послушаться. Они на всех жалуются. Все неправильно делают. Даже Бог скоро, когда не будет на человека, на кого жаловаться, они уже на Бога начнут жаловаться. Потому что проблемы в них. Я видел очень много таких людей. Оставляю одну церковь, переходят на другую. Они говорят, о, там хорошая церковь. Кто-то приходит к нам в церковь, говорит, о, у вас хорошая церковь. Да? Кто сказал? Вы сказали, да? Хорошо. Но обычно внутри меня я говорю, как только что вы приступите сюда, вы придете сюда, она станет плохой. Потому что это ты плохой. Когда ты приходишь на одно место, на другое, там было хорошо до того, как ты пришел. Как только что ты вошел, все. Такие люди, проблема в них. Вот. Такие люди, которые не умеют покоряться, которые не умеют служить, они подобны такой человек. Алло? Все всегда виноваты. Все неправы почему-то. Но все в порядке. А оказывается, если ему только зеркало смотреть, все было бы понятно. Надо быть слугом. Другому человеку. А потом Бог вас поставит его
Собственно, слуга. Короче, Иисус навин быть таким. Он был слугом Моисея, служителем Моисея. Бог видел его сердце, что он не ушел в бунт. Даже когда Моисей ошибался, он стоял рядом с ним. Он стоял рядом с ним. Он не говорит: Моисей, ты был непослушный Богу. Ты ударил по скале. Я уйду. Нет. Стоял. И Бог видел его сердце. И поставил его служителем своим. Если ты хочешь быть мужем Божьим, тебе надо быть сначала мужем Божьим тайно, когда тебя не видит. А потом Бог тебя на виду всех поставит. Аллилуйя. Следующее. То, что я хочу, чтобы вы знали об Иисусе Навине. Иисус Навин любил Божье присутствие. Он был любителем Божьего дома. Он любил Божий дом, Божье присутствие. Есть многие из вас сегодня, которые превратили себя в воскресный в христианин. То есть христианин по воскресеньям. Такой человек, вы не скажете, что у вас есть такой характер, как Иисуса Навина. Вы не любите Дома Божьего. Если вы любите Дом Божий, один день без собрания, это вам, это тяжесть какая-то, это боль. Вы не можете в этом вынести, вы рветесь туда, по-любому. Давид сказал: Господи, поставь мне дворником в своем доме. Я лучше дворником буду быть. Только меня не сгони своего дома. Некоторые из вас, вы ищете возможность, чтобы попускать церкви. Вы не знаете еще, как мы выяснили сегодня в библейской школе, что мы еще не поняли, какой среди мы находимся, в какой церкви мы находимся. Вы еще не поняли. Но дай Бог, чтобы это дошло до вас. Иисус Навин любил Дома Божьего. Есть некоторые из вас, которые: я не могу там одеть на ночную молитву, представляете, 6 часов. Не спать ночью. Ты любишь спать больше, чем быть в Божьем присутствии. Вот поэтому у тебя такое помазание. А потом жалуешься: у меня тоже много помазания или откровения какое. Что угодно. У меня тоже много помазания, у меня тоже много откровения. А почему меня не дают проповедовать на молодежное собрание? Я не знаю. Потому что в духовном мире ты еще это не зарабатывал. Алло? Поймите, что если человек сначала не пробудет в Божьем присутствии, у тебя нечего будет потом давать другим. Ты хочешь стать перед человеком, прежде не ставший перед Богом. Тогда у тебя будет пустыми руками. Очень многие пасторы сегодня, они, не только пасторы, и лидеры домашних групп в том числе. Алло? Вы проводите группу пустую, сухость. Не молясь вообще, может быть 30 минут в день. И вы надеетесь, вы говорите, как это? Есть такие. И вы надеетесь провести группу. Стыдно вам. Даже вам перед самим собой надо вести, тем более перед Богом. Да, я понимаю. Может быть, ты работал целый день, ты бегаешь туда-сюда. Но когда ты знаешь, что, допустим, сегодня, я шел с утра в библейскую школу, всегда так почти. Я не мог быть в офисе, чтобы молиться и так далее. Но такие вещи, если ты действительно с Духом Святым, или ты знаешь свое расписание, ты будешь стать утро. Все постави будильник, потому что ты знаешь, что в течение дня ты не сможешь молиться. С утра ты будешь молиться хорошо, ты будешь говорить с Богом об этой встрече, чтобы помазание его было на тебя. Это уже не важно, ты пришел с улицы, или ты пришел с работы, или ты был молиться, потому что это помазание уже на тебе. То я не имею в виду, что вот, 7 часов у меня собраны, 5 часов я закрылся. Все, потом 7 часов пришел, папа на служение уже устал. Служение уже качается, последние силы. Но я просто имею в виду, что ты должен готовиться. Если ты должен вести группу, ты знаешь, что я буду вести группу сегодня, ты молишься Бога за помазание, за откровение, за тех людей, которые придут. За всякие проблемы, чтобы помазание было разрешить это проблемы и так далее. Потому что если ты не будешь присутствие Божие, прежде чем стать перед людьми, ты станешь перед людьми, у тебя только будет это как
Slona, o тебя bude toka slona tam. Bude плевать на людей. Вроде бы все правильно сказал. Да, обычно такие люди, они правильно говорят все. Вы слышали, наверное, много проповедников. Вы можете слушать двух проповедников. Она говорит то же самое. И он тоже говорит то же самое. Но почему-то, когда она это говорит, все плачут. И хотят больше. И на следующий день берут злость и так далее. А он говорит тоже такие же самые слова. А все уходят. И на следующий день обещают больше им прийти. Потому что человек не наполнил себя прежде перед Богом. А он уже наполнит других. Чем? Пустотой? Да, пустота не наполняется. Но Иисус навен. Катамоси кансома касалома кутумондоя. Был человеком другого рода. Он был человеком, который любил. Не только нравится ему. Он любит и любил. И он торжественно, радостно шел на ночные молитвы. Видите, очень многие уже на Украине слышат, что у нас ночные молитвы. И они у меня спрашивают, а ты что? Ты тоже сам, ты ходишь на ночные молитвы? Я говорю, а как же? На все ходишь? Если я в городе, да. А как ты успеваешь? Они хотят меня убить преждевременно. Люди, которые умирают духовно, что без помазания, они начинают умирать в этих дней. Молитвы, в их личные отношения с Богом. Вот откуда смерть идет. Когда человек уже там сгревает, тогда потом тогда он падает, только тогда видно людям. Вы знаете, вы должны дорожить ваши личные отношения с Богом. Вы должны дорожить и любить Божье присутствие. Очень часто ко мне приходили люди, такие знакомые, мои друзья такие. Просто любят приходить к тебе в гости, сидеть. That is значит не смотрят. Сидеть 2 часа, 3 часа, 4 часа. Как мне больно все это время. Конечно, жена жалуется, но обычно я ей не говорю, что мне тоже больно. Потому что мне больно, потому что как мне хочется уйти от нее. Я сейчас разговаривал с ними 4 часа. Я мог бы ушел просто. Надо с Богом быть за это время. Да, лучше с Богом провести время, чем с этим пустым разговором. Человек, который любит присутствие Божье, он будет уходить с таких мест, он убежать тайно. И очень часто, когда я иду в гости к людям, я очень мало говорю. Я сижу, я общаюсь с Богом. Тихо в себе. А они хотят, чтобы ты говорил что-то постоянно, Они не понимают, что говорить нужно, когда Бог хочет, чтобы ты говорил. Просто бросать так слова на воздух, мало полезно. Но одно слово, которое ты скажешь в Божье время, вау. Одно слово в Божье время, это как будет как бомба. Но ты можешь просто так от себя тысячи сказать. В это время лучше просто замолчать и общаться с Богом. Я благодарю Тебя, Господь. Аллилуйя. Я славлю Тебя за Твое присутствие. Ты помазание Духа Святого. Аллилуйя. Я славлю Тебя, Иисус. В себе, внутри себя. Не обязательно в духе, но просто говорить с Богом, просто общаться с Духом Святым. Так приятно. С утра я был везде, я был на местах, но я не потерял общение с Богом. У меня не было места, где сидеть и так далее. Но я знал, что у меня собрание сегодня. У нас было пастор, пасторское собрание, до сих пор было. Я сидел и, Дух Святой, аллилуйя, Дух Святой. Я не должен потерять связь. Мы должны любить. И я молюсь об этом. Я хочу вас любить. Не просто составлять себя, стоять на молитве 2 часа. Просто любить Божье присутствие. Любить Божье присутствие. Не надо тебя гонять на молитву. Ты сам Божий. Аллилуйя. Иисус, Дух Святой. Аллилуйя. Он наполняет тебя. Знаете. И потому что человек, который получает от Бога, у него много говорит Богу. Допустим, эту проповедь, которую я вам читаю сейчас, я не знаю, может быть, я готовил его прошлой неделе, прошлый понедельник. Я даже не думал. Когда у нас было выходной, когда это было? Понедельник, прошлый. Я писал это уже давно, и
И мне не надо беспокоиться о том, завтра у меня проповедь. Потому что это здесь. Я просто считал это тогда, когда я готовил все, закрыл. Я даже не считал, я просто готовил и закрыл. Потому что я знал, что когда время придет, Дух Святой, я же не потерял связь с ним. Он это вынесет. Вынесет вам. Аллилуйя. Аллилуйя. Там я просто писал стихи, но я не помню даже то, что когда я готовился, я не знал много из того, что я говорю. Но когда Дух Святой здесь, вы не потеряли с ним. Ну, бывает такое, что ты не успел, ты не смог. Тогда ты качаешься, ты стараешься. Что-то не получается. Но когда вы любите Божье присутствие, вы всегда там, вы просто отшьете. И нужные слова будут приходить в нужное время. И у вас не будет проблем в том, чтобы двигаться в дарах Духа Святого. Или чтобы распознавать вещи. И очень часто я стою, у меня ничего нет. Я просто обращаюсь, Господь, надо служить этим людям сейчас. Надо кому-то помочь. Я просто слушаю чуть-чуть. Что Дух Святой, кому надо помочь. Я это не говорю лишнее так. Но я общаюсь с ним. И он просто дает, вот это нуждается, кто-то нуждается в этом, кто-то нуждается в этом. И это хорошо. Он доверяется тебе, потому что он знал, что свое время ты проводи свое время с ним. С ним. Ты ценил его присутствие. А эта штука немаловажная. Поймите, что не всегда возможно по 6-4 часа, особенно пастору, как сейчас мне, потому что я жаловался на Богу в этом году. Я решил молиться, сидеть на одном месте молиться 4 часа, хотя бы как минимум каждый день. А тут у меня Бог мне дает обязанность. Господь, теперь я решил молиться много, до 7 часов каждый день, а ты мне говоришь, я должен ответственность города еще брать на себя и международные. Я не успеваю даже в офисе посидеть. Я не хочу молиться. Если ты будешь молиться сутками, ты не сделаешь половину того, что я хочу, чтобы сделать. Есть некоторые места, которые я должен там быть просто. Но научись поддержать со мной отношения. Любое время, любое место. Научись не только стоять на месте и проводить часами, а научись поддерживать это отношение. Поддерживать это отношение, присутствие. Молиться всякое время. И я увидел, что это действительно очень полезно. Давайте посмотрим, этого мужа Божьего, Иисуса Навина. Исход 33:11. И говорил Господь Моисеем лицом к лицу, как бы говорить то с другом своим. И он возвращался в стан, а служитель его Иисус, сын Навин, юноша не отлучался от скини. Вы слышали? А служитель его, Иисус, не отлучался от скини. Давайте я вам расскажу ситуацию, которая здесь произошла. Дело в том, что это было событие как раз перед зашествием Моисея на гору, когда он пошел за этим законом. Кто из вас помнит, сколько дней Моисей там провел? 40 дней. Я даже об этом еще не проповедовал в церкви, но вы уже все знаете. Считали, да? Получается, вы тоже читаете Библию. Слава Богу, я рад. Слава Богу. 40 дней он провел там на горе. Но за это время, все время, этот человек не отлучался. Он стоял там на месте, где Моисей ему сказал. Это, во-первых, показывает, что он, во-первых, кто? Он раб. Его оставили там и остался. Он не говорит, что ну встань же, там бунт начали и так далее. И они уже строят себя Бог и так далее. Он не говорит, что я побегу туда, посмотрю, что там происходит. Он остался. Почему он остался там? Потому что он любил Божий дом тоже. Скини, Божье присутствие. Вы здесь? Он любил дом Божий. Он любил скини. И посмотрите 15 стих. И я думаю, что он научился этому у Моисея. Давайте посмотрим 15 стих.
Моисей сказал ему, если не пойдешь ты сам с нами, он говорит о Боге, так? Если не пойдешь ты сам с нами, если Бог не пойдет с нами, то и не выводи нас отсюда. А то, что я рассказал о том, что Иисус Навин остался в скине, что когда остался внизу, когда Моисей пошел туда, это вы можете считать Левит или где-то там. Ну, я не помню сейчас конкретной главы, но эта история то же самое повторяется в другом месте. Но в 15 стихе Моисей тоже любил Божье присутствие. Амин. Откуда вы можете это знать? Не обязательно, что он стоял в присутствии Божьем. Но Моисей сказал, Господь, если ты не пойдешь с нами, что будет с нами? То вообще надо вывести, надо оставь нас тогда. Он ценил Божье присутствие. Если ты пойдешь с нами, мы готовы любой сантиметр идти, любой количество километров идти. Амин? Но если ты не будешь с нами, мы не сдвинемся с места. Теперь послушайте, есть многие из вас, вы стараетесь выполнять Божье служение, Божью работу, без Бога. Вы не проводите время с Богом, вы не проводите время в Его присутствии, а вы хотите делать Его работу. Что силой, собственно, это обращено на провала. Есть кто-то подошел ко мне каяться, из наших братьев. О чем ты каяться? Я думал, что он загрешил. Но он понял, что это грех. Он говорит, что ты знаешь, я хочу каяться, пастор, что я выходил на сцену, не готовившийся. Он делает объявление. Он думает, что это объявление, маленькое дело. Поэтому можно просто прибежать и идти делать объявление, прочитай, что там. А он потом понял как-то. И говорил, оказывается, что я снижал помазание. Я каюсь об этом. Потому что он думает, что объявление, для этого не надо что-то духовное. Но это Божья работа. Значит, если ты убираешь здесь церковь, ты уборщица, ты не можешь делать Божью работу собственной силой. И поймите, это очень хорошо. Если вы в этой церкви делаете все, только после того, как вы знаете, что Бог благословляет вас, что Его помазание на вас, хотите помазание. Даже то, что если вы поете грубое прославление или что-то так, это уже обязательно, это не то, что обязательно. Вы обязаны. Все то, что вы делаете помазание. Если вы поете в хоре, вы должны это делать помазание. Пробудьте в Божьем присутствии, пока вы не будете чувствовать Его помазание, что да, есть. Что есть Его помазание надо мной. Пустыми руками ты много не наберешь. Но нужно комбайн Духа Святого. Аллилуйя. Я не понимаю людей, которые даже в группе порядке стоят. Тем более проповедовать. Не проводящие нужное количество времени перед Богом. Это будет сухо и будет просто резать уши. Вроде бы он все правильно говорит, но что-то еще не то. Чего не то, это называется помазание. Один из наших братьев приехал с какой-то Луганска или откуда-то. И говорит, что я видел там группу прославления. Ну, орущие, красивые девушки, ребята, орущие такие. Поет, вроде бы все правильно. Ну, чего-то нету, чего-то, заводящего такого, чего-то нету. Это называется помазание, чего-то нету. Даже если ты раздаешь людям служение, тебе надо помазание. Потому что это помазание тебя подскажет, что кому надо. И многие из вас вы жалуетесь. Люди не приходят на домашние группы. Мы звоним. Ты можешь звонить до завтра. Они тебе будут только посылать. Когда тем больше ты звонишь, тем больше ты вызываешь на себя огонь. Но когда ты решаешь это проблему духовно, они тебя будут искать. В чем разница? Ходите в духе. Любите Божье присутствие. Все то, что вы делаете помазание. Дорогие мои, вы члены этой церкви. Вы должны нести постоянное помазание. Как лидер этой церкви, я умоляю вас во имя Господа Иисуса, как пастор этой церкви. Вы все равно
ответственными. Правда? Поэтому я прошу вас, стоит делать Божьим присутствием, Божьей силой, Божьей властью. Надо, чтобы Бог подкреплял ваши слова и ваши действия. Нужно, чтобы Он подкреплял. Не зависите от своего ума никогда. Это одна из проблем, которые я имею с своими водителями. Вы знаете, что у меня нету машины сейчас. Брат водит машину. Он говорит, я молюсь каждый день, я предаю путь на Божий путь. Человек молится. Господь делает это. А когда он водит меня, не то, что он что-то делает плохо. Я не могу его обвинить в этом. Но я уже знал, уже за 2 недели в духе я ему это хотел сказать. И я искал возможность. Ну, неудобно кому-то сказать, обвинять что-то, когда он ничего не делал. Но я маленькую возможность, если он что-то повернул не так, я использовал это как возможно. Я говорю, не води так. Если ты будешь водить так, ты попадаешь в аварию. И что-то случится. И потому что я уже эту информацию имею в духе. И я хотя бы 3 раза ему говорил об этом. Может быть, он не был виноват, он ничего не делал такие грубоватые. Но он полагался на себе. Он не слушает то, что я сказал ему. Он говорит, что, каждый день, прежде чем я выйду, я предаю свой путь Богу. А я говорю, путь Богу надо предать, но надо же тоже быть ответственным. Он говорит, да, я такой водитель, что даже я не как другие, которые полагаются на себе. А даже если кто-то другой, очень я такой осторожный, что даже я учитываю других водителей. Учитываю, может быть, что-то не будет так. Поэтому я с осторожностью так говорю, чтобы не попасть. Он здесь, он помнит этот разговор. А я ему говорю, как это брату сказать, что? А я переживал внутри. Хорошо, будь осторожен все-таки. Он говорит, нет, пастор. Я уже думал, каким образом мне подходить, чтобы дошло до него. Хорошо, я уже решил, чтобы был такой договор, чтобы это было на свое усмотрение. Потому что он не принял, что я сказал. Он забыл, что я не знал, как водить машину. Но я кое-что могу знать. Не потому что я водитель, но просто потому что я все еще твой пастор. И я ему сказал, хорошо, раз я думал, как это донести до него. Я видел, что он не принимает. Я говорю, хорошо, тогда давай договоримся. Если что-то случится с машиной, ты тогда возьмешь всю ответственность за нее, за себя. Ты будешь ремонтировать и так далее. Он говорит, там, это не будет еще случиться. Я говорю, нет, если случится. Вот, конечно, я сам. На следующий день, или на следующие 2 дня, он попал в аварию. И попал так, что не другой виноват, а он виноват. И он его спросил, кто виноват? Он говорит, что мы не разбирали. А впереди машины, все понятно, иди. Поэтому я специально не вмешиваюсь с ремонтом машины, как от церкви или что-то так. Потому что иногда некоторым необходимо учиться горькой опыте. Если бы он принял мое наставление, это ему надо. Потому что Бог его будет использовать. Может быть, на другой работе или в служении, может быть, в чем-то будущее. Но ему это должно пойти на пользу. Чтобы повиноваться и быть под властью не только в словах. Вы слушаете, да? Но надо, всем сердцем, физически все. А человек, который любит присутствие Божие, он послушный Богу, ему не будет трудно эти вещи уладить. И Моисей сказал ему, останься здесь. Он остался, да, потому что он любил присутствие Божие, но он тоже послушался. Моисей, аллилуйя. Аминь. Иисус навин. Первый, о чем мы говорили о нем. Забили уже, молодцы. Был рабом, аллилуйя. Он был верным. Чужих вещах. Вещах другого человека. Другого хозяина. Есть некоторые из вас, если это не ваше личное предприятие, вы работаете только полсилы. Таким человеком ему будет тяжело иметь свое предприятие. Но мой Иисус навин был верным в чужих вещах. Служил как своему. Потом Бог его поставил.
И потом он любил Божье присутствие. Окей, поехали дальше. Следующий пункт. Иисус Навин был воином. Это серьезно, дорогие мои. Скажите, Иисус Навин был воином. Я что-то скажу сейчас. И не думайте, что я пытаюсь, поставить под собой или под свое, или превратить каждого человека в себя. Я думаю, что, конечно, вы не можете копировать призвание или помазание. Помазание дается. Амин. Но в духовных вещах. Почему я должен это сказать, чтобы было ясно? Потому что многие переходят из других церквей в нашу церковь. И даже некоторые из них, может быть, они были пасторы раньше и так далее. И они, вы, наверное, заметили, что я сразу так не использую людей, которые переходят к нам в церковь или и так далее. Я сразу на руководящие или я так не ставлю их. Почему? Потому что я жду то время, когда они, насколько быстро они могут войти в помазание, которое течет в дух этой церкви. Чтобы дух этой церкви мог стать, и чтобы они могли принять дух этой церкви. Я думаю, что одно из качеств этой церкви, люди говорят, когда они входят сюда, любви. Но я думаю, почему они не видят этого огня? Агрессивность. Нам это надо. Агрессивность не в плоти только. Не в шуме или крике или такие вещи. Но я имею в виду агрессивность война. Есть какую-то истину, которую я благодарю Бога, что Бог уже мне открыл. И именно который препятствует очень многих людей. Даже в этой церкви. Бог не может тебя использовать в полном мере, пока ты не станешь воинственным. Я не знаю, если кто-то уже это обнаружил или видел на своем опыте. Если ты такой мягкий, хотя ты не женщина, но ты женским по всем показателям. Иисус, как больной. Иисус любит вас. Если это я не верующий, я не буду тратить время с этим человеком. Поймите, что есть Божий принцип. И который очень многие люди на него не обращают внимания. Они думают, что это только характер человека. Но Божье делах есть место воинственности. Божье делах есть место агрессивности духа. Божье делах вам надо быть бескомпромиссной. Божье делах вам надо быть. Я не имею в виду позадневные. День, вы можете быть хорошим, ласковым, добрым. Люди, которые ко мне очень близко, которые меня знают очень близко. Они знают, что в основном только в церкви я такой. Но в основном в личной жизни, каждый день, или на улице так. Я просто сегодня, допустим, мы были на пасторском собрании всех пятидесятников, всех городов, всего Киева, всех евангельских христиан. И многие из них, они меня видели только по телевизору. И здесь, на сцене. И когда они меня видели сегодня, неужели это со мной? Они не поверили. Необходимо было, чтобы позвали других пасторов, которые там были, чтобы сказать, это он. Они не представляли. Потому что я был там, Но когда собрание началось, опять это он. Да, это он, точно. В жизни Иисус имел какую-то интересную комбинацию. Он говорит, вы должны быть тихим, как то, хитрым, как змей, а простой, как голубь. Вроде бы змей такую ужасную вещь, да? А голубь, вроде бы, какое сочетание тут. Но сейчас я хочу говорить о воинственности. Человека, который Бог хочет использовать. Если вы хотите идти далеко с Богом, если вы хотите идти лишними километрами для Бога, и лично я вам скажу, вы можете расценить это, как вы хотите. Вы можете думать, что это не ваше место.
Если вы хотите идти долго и далеко в этой церкви, вам надо быть агрессивным. Потому что, может быть, я ошибаюсь, но я думаю, что человек, который не имеет воинственного характера, он не выдержит, когда слишком будет много теснения. Я не имею в виду только шум, вы поймите неправильно. Я не имею в виду только, крики и fabulousness. Это по-английски, такие звучащие вещи. Я имею в виду лично, особенно внутри тебя. Воинственно в твоем характере, воинственно в твоем духе. Дух. Воинственный дух. Поэтому я говорю воинственный дух. Ты можешь говорить спокойно, но с этим иметь властью. Видите, когда они слышали Иисуса Христа, от Марка 1:22, они сказали, есть разница между ним и фарисеями и книжниками. Он не говорит, как книжники и фарисеи. Он говорит, как власть имеешь. Видите, очень многие из вас, очень многие из людей, очень многие, к сожалению, из Божьих людей не поняли эту истину. Они стараются выйти на сцену в своем характере, в своем личном характере. Они стараются делать Божье дела, как они есть. Как я еще, чтобы вы поняли это. Допустим, он говорит, я спокойный человек по характеру. Он не знает, что когда он выходит под Божье помазание, ему надо меняться. Теперь ему не надо быть, как он есть, ему надо быть, как Иисус есть. Как Иисус очень его видит. Если ты такой спокойный характер, когда выходит помазание, ты должен стать воином и агрессивным, чтобы делать Божье дела. Да ты можешь не прыгать, ты можешь не делать, но зато твои глаза будут видно. Он говорил, Иисус говорил, как власть имеешь. Я знаю многие проповедников, которые, и потому что у них этой власти так нету. Теряли власть, и они используют очень многие, я извиняюсь, особенно за наши американские братья. Используют психологию, на проповеди. Чтобы психологически подходить, и, используют психологию, используют, терминологию, используют очень многие разные вещи передумывают, чтобы замешать, заменить того, чего нет. Власти в духе. Говорят, мудрство. Но Иисус навен. И человек Иисуса навен. Если вы хотите быть таким, и таким вы должны быть, тем более у нас есть школа Иисуса навен. И я вам скажу что-то. Многие из вас, слушайте сюда, многие из вас, вы имеете проблемы, которые вы имеете, и Бог не может избавить вас от той проблемы и тех неприятностей, потому что Бог еще не менял вас до конца. Вы ему не позволяете. Вы не дайте себе ему полностью, чтобы он до конца менял вас, как он хочет. Вы идете постепенно. А Бог вас не избавляет, потому что эти обстоятельства, эти проблемы, они там, чтобы менять, чтобы сломать вас и менять вас полностью на 180 градусов. Чтобы разломать вас и перестроить. Если тем больше вы пойдете с этим, скорее вы получите избавление. Но Бог освободит вас, потому что вы еще не меняли до той степени, которую Он хочет. Бог помоги нам. Бог помоги нам, чтобы мы поняли. Есть некоторые люди даже в этой церкви сейчас, которые я знаю, что они бы уже давно пошли больше и дальше в духе. Если бы они знали эту истину о том, что кого Бог призывает, это воинов. Вы знаете, кто-нибудь когда-то читал послание Тимофею? Потому что если я начну цитировать, все, мы уже отсюда не уйдем. На каждой главе практически послание Тимофею есть о том, что ты воин. Исход 17. С 9 по 11 стихи. Верьте в себя. Уничтожай эту репутацию ложную. Уничтожай это престиж ложную. Будь воином Иисуса Христа.
Wyjdzie sobie, zabuda to, że kto dumaj za ciebie. Скажешь, что ты копируешь. Но дай Бог на тебе. Разве это грех? Павел говорит, что Тимофей копирует меня, как я копирую Христа. Что там преступного? Слава Богу, что у меня есть, кого мне подражать. У тебя нет, значит, ты не в подчинении, слава Богу. Значит, я еще лучше тебя получается. А ты стараешься меня обвинять. С 9 по 11 стихи. Видите, очень странно. Я слышал такой пример. Один муж сказал, что ты ходишь в церковь, пастор, помазанный пастор, может быть, хороший учитель или проповедник. Он такой, помазанный. Ты просто видишь, что да, это человек помазанный. А потом ты приходишь к нему в церковь, он такой говорит, а потом ты стоишь, выходит человек, делает объявление. Итак, братья, завтра у нас служение в ДК Росток. Поставление играет хорошо, они вошли. Аллилуйя. Не мешать. Пускай закончат, но я же пришел. Выключите, я еще говорю. А потом говорю, аллилуйя. Люди шумят, они радуются. Он говорит, аллилуйя. Вы здесь, вы мертвые, а он сам мертвый на первом месте. Духа нету, воинственность нет. Наверное, помазание тоже никак не найдешь. Пока он не закончит, еще не закончивает объявление, ты уже дремаешь, понимаешь? Время начинается, по 5 минут объявление. Но когда каждый христианин поймет, что он воин Христов, ты забудешь, что люди говорят, и скажешь, да тебе. Молится. Ай-яй-яй. Как будто если он откроет рот, он заболеет. 9 по 11 стихи. Моисей сказал Иисусу, выбери нам мужей и пойди сразись с амаликитянами. Завтра я стану на вершине холма, и жезл Божий будет в руке моей. И сделал Иисус, как сказал ему Моисей. И пошел сразиться с амаликитянами, а Моисей и Аарон и Ор взошли на вершину холма. И когда Моисей поднимал руки свои, одолевал Израиль, а когда опускал руки свои, одолевал Амалик. Прежде чем Иисус Навин мог стать руководителем Израиля, Моисей испытывал его, военных способностей его. Моисей не пошел с ним, так? Что он делал? Что Моисей делал? Он поднимал руку. Духовно, тайно что-то подать. Но на фронте кто был? Это нормально знать, насколько ты горящий, насколько ты воин. Видите, кто мне скажет? Если вы читали когда-нибудь, я знаю, что я уже убедился, что вы читаете Библию. Особенно Ветхий Завет. Вы заметили, что у израильтян очень много было войн. Как будто они только сражались, Ветхий Завет, поле война. Сражение, то за сражение идет. Почему так много, даже были некоторые войны, которые Бог сам устраивали? Вы тут, hello? Я говорю, были такие сражения, войны, которые Бог сам спланировали. Чтобы научить характера. Вам еще скажу что-то. Ветхий Завет — это образ того, что должно быть в Новом Завете. А в Новом Завете ты тоже воин, не меньше, чем Израиль была воинственная страна в Ветхом Завете. Ты такой же воин, дорогой мой, пойми это. Поэтому вся Ветхий Завет была наполнена битвами и войнами. Чтобы ты могли понять, что в Новом Завете эта реальность не меняется. Только они сражались физическими войнами, но ты тоже сражаешься, но ты сражаешься сейчас не против крови и плоти, но против духов, начальства и властей, и духов злобы поднебесными. Но война идет, и ты воин Христов, ты представитель Иисуса Христа в этой войне. И вы должны понять, кто мы такие.
Ty nie może być laskowy babuszka ili mamuszka. Ja tak takie dobre. Ty nie może być dobrym diabłem. No, ty możesz być dobrym ku człowieku. Потому что my woimy przeciw krwi i pluty. To znaczy, my woimy przeciw człowieka. No za co? My woimy przez duchów złoby. I ty должен być wojną. I być człowiekiem, który umie adit i говорить со властью. Если ты поешь, пой со властью. И бахосенда баба босика санта, пой со властью. Аллилуйя. С авторитетом, с властью. Как воин Христос. Если ты молишься, молись нормально. Агрессивно, Проповедуешь ты, проповедуй как человек. Я был в Канаде, я видел, вы не представляете себе, что Дух Святой делает с людьми. Он превращает некоторые то в куколки, то... Или как говорят, кукуш? Да, он превращает некоторые в кукушку, он превращает некоторые в льва, он превращает некоторые в... Разные звуки люди издают. Потому что они сами себе не хотят сами идти. Они такие корректные, на Западе, западные люди. Галстука, все. Корректные такие. Не харизматы, особенно эти религиозные. И харизматы там. И они все такие корректные, такие важные. Как Дух Святой дал, по голове. То валяется на полуту, то прыгает, как сумасшедший. Как сумасшедший, понимаете? Они полностью выходят от себя. Иногда делают такие вещи, что неужели человек, который нормальный в своем уме, делает такое? Потому что Богу необходимо было их вывести как раз своего ума. Чтобы они могли проявить и смиряться полностью. И не считаться за собой. И быть таким, как Бог хочет, чтобы они были. Если бы эти африканцы это делали, они примитивные. Поэтому Бог их превратил в примитивные хуже, чем африканцы. В духовных вещах ты не можешь думать о себе. Ты просто обязан делать, как Бог хочет. Если он говорит, что надо быть воином, скорее будь воином. А тут ты потеряешь всю свою жизнь в пустыне. Потому что пока ты там вращаешься в пустыне, он пытается тебя изменять, ты не соглашаешься. Ходи в пустыне. Не дай Бог, чтобы мы были уничтожены в пустыне. Аминь. Второе послание Тимофею. 2 глава, 3 по 5 стихи. 2 Тимофею 2. Итак, 3 стих. Итак, переноси страдания, как добрый воин Иисуса Христа. Никакой воин не связывает себя делами житейскими, чтоб угодить военачальнику. Если же кто и подвязается, не увенчивается, если незаконно будет подвязаться. Вот. Вы, как добрый воин Христов, не свяжите себя вещами этого мира. Заметьте себе слово «добрый». Бог не любит плохих воинов. Библия говорит, что мы добрые воины. Кого? У Иисуса Христа. Кто из вас согласен, что у него должен быть добрый воин? Иисус Христос не набирает такие слабенькие, дрожащими коленами воины. Он уже набирает хороших воинов. Потому что слово «добрый» это значит как «хороший», правда? Вот. Иисус Христос набирает только хороших воинов. Он говорит, что ты должен быть добрым, будь хорошим воином. Мы будем воинами? Будьте таким, не только вами, а на самом деле. Следующий пункт. Иисус Навин, это особый такой, своеобразный такой пункт. Но я чтобы вы поняли это, потому что вы уже лидеры. Вы уже должны это уже понять. Иисус Навин, слушайте сюда, был человеком, который получил, или, вернее, дождал поручения. Он дождал своего поручения.
он дождал своего поручения на служение, или рукоположение, можно сказать так. Рукоположение, да, рукоположение, Лучше. То есть, он уже призван, он знал, что его воспитывают на лидера, на лидерство. И Моисей, он знал, что он призван, Моисей ему сказал, что он его воспитывает. Он не спрягал, он не образовал свою группу, но он ждал до смерти Моисея. Он ждал сначала до рукоположения, только после того, как Бог ему сказал, после смерти Моисея, он взял место Моисея. То есть он не сбунтовал. Почему это очень важно? Если бы вы знали, вы иногда хорошо, иногда не очень хорошо, что вы в основном в этой церкви, вы не слушаете, что происходит по Украине. Есть одна проблема, которая поражает молодых церквей. Это бунт, проблема бунта. Когда люди, допустим, лидер домашней группы, уходит в другую церковь и собирает с собой членов домашней группы. Или, допустим, или заместитель пастора уходит в церковь, собирает с собой несколько членов церкви, допустим. Это бунт, разделение. Это люди, которые призваны Богом, тоже на самом деле, может быть. Не дождаются чего? Рукоположение, поручение. То есть они призваны, потому что люди, Бог прав, когда он сказал, народ мой гибнет из-за недостатка веры. То есть они знают одну истину, что они призваны. Но они не знают, что человек, который призван, должен быть поручен. То есть то, что ты призван, это хорошо. Но поручили ли тебе конкретное дело? Допустим, Павел был призван Иисусом, да? Он был обучен и так далее. Почему ему надо было уйти обратно в Иерусалимскую церковь после 14 лет? Чтобы оттуда его рукополагали и послали. Деяния апостолов 13 глава. Было такое. Было. Вы помните, когда его послали вместе с Варнавой? Он сам видел Иисуса. Есть призвание. Но кроме призвания есть еще что? Поручение или рукоположение. Когда старшие, люди, которые старше тебе, должны тебя пустить на служение. Давайте посмотрим жизнь этого Иисуса Навина. Он был правильным человеком. Он был человеком правильным мотивом. Числа 27-18. И сказал Господь Моисей, возьми себе Иисуса, сына Навина, человека, в котором есть дух. Заметьте себе, пожалуйста, что Иисус Навин уже был помазан. Алло? На него уже есть помазание. На него уже есть дух. Видите, Бог говорит, возьми Иисуса Навина, у которого уже есть дух. А вы помните, что тогда, в те времена, у кого может быть дух? Правильно. У пророков, у священников, у царей и у судей. Или вождей. Вот. Иисус Навин еще никто ему не поставил, но Бог уже его выбрал. Вождем. И уже поставил в него духа. И Бог уже теперь говорит, он знал, Иисус Навин знал, что у него дух. Он не говорит, что, он не проснулся однажды и видел видение такое, что он проповедует 5000 человек. Говорит, что Моисей, пойми, Моисей. Тот же самый дух, который у тебя есть, у меня приснился сон позавчера, что Бог тоже мне дал. Поэтому я такой же, как ты. Брат мой, я был верный тебе 20 лет. Себе представляешь, 20 лет это срок. Вот тебе уже время я пошел обосновать свою группу. Помнишь, я уже был там в землю обетованную, Хананскую землю, я уже там был. Помните, меня послал? Я знал дорогу. Ты даже еще никогда там не был. Ты даже дорогу... Ты даже ты сам Моисей, а ты мой главой, то, что я знал, даже ты не знаешь.
Да, есть очень многие разные фантазии, которые люди придумают, когда им надо власть. Поэтому эту землю, даже которую ты стремишься, я уже там побывал. Так что мне уже ничего терять. Я только поведу людей, а ты воюешь, сражай. Но человек это так не поступил. Он был слугой, рабом до конца. И он сказал ему, Иисус, Бог сказал ему, возьми Иисуса, сына на человека, у котором есть дух, и возложи на него руку твою. Это знак, опусти его на служение. Самостоятельно. Но даже после возложения рук, он понял, что ему уже дана власть, но видите, он не пользовался этой властью, пока Моисей не отошел с места. Так что, если ты думаешь, что я тоже уже лидер домашней группы, я тоже, мы пришли в церковь одновременно, понимаешь? Мы вместе покались. Только тогда стоял вопрос, либо ты будешь лидером сначала, либо я. Но ты уже лидер за 3 месяца, чего ты меня не даешь другую, мою собственную группу? Я тоже способен. То, что ты знаешь, я тоже знаю. Мы покались вместе. Вообще-то это я тебя пригласил в эту церковь. Я заслужен. Даже не то, что заслужен. Я знал людей, которые меньше меня знают. Они уже ведут группу. А почему я не могу вести, понимаешь? Вот почему ты не можешь вести, потому что ты такой. Алло? Вы все еще здесь? Но это правда, дорогие мои. Амин? Это правда. Открой 2 Закон 34. 9 стих. Иисус, сын Навин, исполнился духа премудрости, потому что Моисей возложил на него руки свои, и повиновались ему сыны Израилевы, и делали так, как повелел Господь Моисею. Заметили результат рукоположения? Да, я знаю очень многие люди пошли на служение, самостоятельное служение, не ждавшись, или не дождавшись благословения пастора, или лидера, или кого-то. Не дождавшись поручения или рукоположения. Но послушайте результат, который имел Иисус Навин, когда он дождался. Считай еще раз этот стих. И Иисус, сын Навин, исполнился духа премудрости. Алло. Он исполнился духом премудрости, так? Считай. Потому что Моисей возложил на него руки свои. Почему? Я не слышу. Есть что-то, которое происходит, когда помазанник возлагает на тебя руку. Что-то передается. Жизнь, помазание, власть, силу, авторитет. Когда помазанник. Я тебе скажу, в этой церкви, если на тебя возложит руки лидер, пойми, что мы не возлагаем руку на пустую голову. Ты должен это понять. Это рука наполнена чем-то. Считай еще раз, дорогой. Иисус, сын Навин, исполнился духа премудрости, потому что Моисей возложил на него руки свои, и повиновались ему сыны Израилевы, и делали так, как повелел Господь Моисею. Окей. Теперь, до того, как Моисей возложил на него руки, у него было помазание или нет? То есть помазание, которое ты призван на служение, Бог дал тебе помазание. Но есть особое благословение еще, которое идет. Затем, что ты получил благословение, тебя отпустили из благословения. Порушили. И не только у него получилась мудрость, но сыны Израиловы, они послушались ему и делали все, что он сказал. Вы не представляете себе, какие проблемы находятся в церквях сегодня. Видите, у нас нет этих вещей, но лучше, чтобы вы даже не знаете. Вы не представляете себе, какие проблемы, потому что эти все в основном церкви, которые по харизматическим направлениям, да, на Украине, независимые, которые себя называют независимые, многие из них, если не 70% из них, они вышли из тех церквей, где они были бунтом. И их люди им не покоряются.
Их служение нету такого процветания. Потому что они не получали благословение своевременно от тех людей, которые они служили. Специально и так далее. Он думает, что я могу делать то, что я хочу, но не понимает духовные принципы. Все это сказывается в духовном мире. Вроде бы все правильно делает, но не получается. Но когда человек получил рукоположение, Библия говорит, он приобрел мудрость. И его люди слушались ему. Без проблем он правит народом. А потом удивляются, почему та церковь растет? Почему той церкви все в порядке? Почему там нет бунта? А тут у меня только бунты за бунтом. Да открой наши глаза, Бог. Видите, один пастор мне кое-что сказал. Я думаю, что есть правда в этом. Он говорит, Sunday, благодари Бога. За что? За то, что у тебя в церкви в основном все люди пришли из мира. В основном. И они еще не успели совершать те ошибки, которые мы совершили. Не успели. Потому что они теперь только это понимают. А пастор мне так говорит. Потому что он еще с некоторыми людьми, они вышли из другой церкви и так далее. Прошло несколько лет. Ему пришлось потом искать и бегать за этим пресвитерами, пятидесятниками, чтобы его благословили. Еще несколько лет. У него уже церковь своя, но когда он понял, он теперь бежит за этим человеком. А раньше он не хотел его признать, ты помазан, я тоже помазан и так далее. Но когда теперь ничего не работает. Ему пришлось бегать, умолять его, чтобы, пожалуйста, молись за меня. Благослови меня. И он говорит, что твои люди, они в основном из мира. Они еще успеют, они еще не успели совершать такие ошибки. Они могут еще научиться. Ты можешь им сказать и научить, и они не будут совершать такие ошибки. Их безопасно, то есть их будущее, получается, застраховано будущее. Это как пастор Сергей, который у нас уехал в Беларусь. Его церковь еще года нет. Но потому что он получил помазание. Несмотря на все его ошибки, которые у него есть ошибки. Он не был совершенный, когда он пошел. Но он говорит, что я хочу. Я просто его опустил. Но я его опустил с благословением. Вот. Это открыло ему очень много возможностей. В Беларуси люди удивляются. Что у него такая церковь молодая, и у него 100 человек постоянно, допустим. И у него уже проповедь по телевизору уже идет. По радио уже проповедь идет. Потому что то помазание, которое здесь открывало, то есть ему дорогу, то есть самое. Аминь. Это просто помазание чисто. И это будет то же самое с теми, которые идут с этой церкви. Потому что есть что-то, которое Бог вкладывает в каждого человека. И поэтому он тебя привез с этим человеком, и ты получаешь что-то, и ты идешь дальше. Аллилуйя. Давайте пошли, наверное. Давайте еще откроем, наверное, одно место. Тимофей, хорошо? 1 Тимофей. 4 глава, 14 стих. Не ради о пребывающем в тебе даровании, которое дано тебе по пророчеству с возложением рук священства. Вы видите, что даже у служения Тимофея, Павел сам, который его учил, Павел, который его учил, сам получил рукоположение апостолов, так? И он учит своего ученика, Тимофея, что не начни ничего, не делай ничего без рукоположения. И он напоминает ему, что помни, что тебя рукоположение. Вот. Тогда, когда тебя рукоположили, ты получил какое-то благословение. Ты получил какой-то дар. Теперь не забудь об этом даре. Даже, может быть, Тимофей даже не осознал, что он это получил. Поэтому Павел ему пишет, напоминает ему. Помни, что на тебя возлагали руки. Не забудь о том даре, который было тебе передано. Есть что-то, которое передается. Когда на тебя возлагали руки, чтобы отделить тебя на служение. Что-то происходит. В духовном мире Бог это признает. Окей, о чем мы говорили? Первый. Иисус навин был каким человеком?
Второй. Третий. Четвертый. Дождался рукоположения. 4 пункта мы с вами рассмотрели сегодня. Воин ли ты во Христе Иисусе? Любишь ли ты Его присутствие? Дождешься ли ты рукоположения? Раб ли ты? Давайте станем перед Богом. Если у тебя уже были такие вещи, может быть, на домашней группе или где-то у тебя там на служение, покайся перед Богом. Говори: Господь, я благодарю Тебя, что Ты меня учишь. Подними свои руки, поговори с Богом. Господь, я благодарю Тебя, что Ты меня учишь. Аллилуйя. Я благодарю Тебя за Духа Иисуса Навина. Я благодарю Тебя за Твою истину. Я благодарю Тебя, Господь, за те вещи, которые Ты меня учил сегодня. Чтобы я был рабом, чтобы я мог служить другому человеку. Прежде чем я Тебе мог служить. Господь, я хочу быть рабом на самом деле. Я хочу быть рабом на самом деле. Господь, помоги мне. Помоги мне быть верным в служении других, чтобы я мог быть верным в Твоем служении. Помоги мне, Господь, быть рабом человеку, прежде чем я мог быть Твоим рабом. Помоги мне, Господь. Аллилуйя. Мы молимся, поговорите с Богом о себе. Библия говорит, что мы должны иметь терпение. Терпение, чтобы ждать не только призвание. Призвание это у всех есть. Но ждать поручения. Это показывает духовный опыт и духовную зрелость. Будешь ли ты ждать поручения? Поговорить с Богом о своей будущем.